Здравствуйте. Здравствуйте. А вы откуда? Меня зовут, меня зовут Сергей, я из города Ашкабад. А, Ашкабад. А, Ашкабад. Да. а, я, Микола, а я Микола, Украина. Украина. Карпатская область. Как? Микола? Микола, да. Микола, да. Ну, Николай. Да. Да. Ага. Вот хотел бы вас, хотел бы вас Спросить. спросить как жители Ашкабана? Жители Ашкабана. Вот так. что вы думаете нынче о ситуации? Нынче о ситуации. Ну, между, Украиной, между Украиной и Россией. Ну, а что я могу сказать? Идет кровопролитная война. Ну, это ж подня. Ну, а, вот а вот как вы думаете, как, как идут успехи? Как идут успехи? За, как сказать с переменным успехом. С переменным успехом. С переменным успехом. А Кто виноват? Кто виноват? Российские генералы. Да. Я... Да. А президент? А президент? Президент он не военный. А, значит президент не значит, виноват. Президент не виноват. Нет, конечно. А, Понятно. Есть же, есть, же штаб военный. Да, вы знаете, я помню Владимир Владимирович, когда вот давал Карсону, ну тот, что на крышах летает, знаете, американцу. Он говорил, Гитлер не виноват, что начал Вторую мировую войну. Виноваты поляки. Да я не об этом. Ну вот я же вас спросил, а начале, начале войны, кто виноват? Кто виноват? Что война, Потом что смерти идут? Да нет, он то нет. не виноват. Президент не виноват. Нет, конечно. Я хорошо, да, понял. А теперь я вот хочу вас спросить, а вот вы считайте вот мне вот так лично вы как думаете, ну я в деревне живу, вы все-таки Машкаба. вы все-таки человек это, продвинутый. Вот как вы считаете, кто в государстве имеет право планировать, подготавливать и развязывать агрессивную войну? Еще раз я вас не кто понял. Кто имеет право у государства, федерации планировать, подготавливать и развязывать агрессивную войну? Ну, наверное, это я не знаю, это, честно, я не могу ответить на а это. Как вопрос. вы считаете, а вот, например, генерал, ну, например, даже Шойгу, ну, его уволили, да, сейчас. Сейчас я забыл, как его нового назвали. Вот скажите... Я тоже не знаю. А, а, вот, а Белоус, по-моему. Да, видите, вы знаете. Ну, насколько я помню, да, Белоус. Да, Белоуз. да, хороший, партия. А вот хочу, как вы считаете, если Белоузов, нет, тогда Шойгу, если бы Шойгу ввел в войсках без Разрешение Путина и так незаметно, что Путин не знал, что войска Российской Федерации вошли в Украину. Ну, да, ну блин, президент России, он верховный главнокомандующий. Без, без его разрешения никто не сунется никуда. А, -а, а как вы думаете? А если он вот, например, если вы руководитель, вызываете Шойгу, говорит, слушай, ты мне спланируй, подготовь и начни агрессию. Ну, на Украине. Этот раз я говорил да на Украине. Как... Скажите. Да подождите, вы, э... вы мне скажите, куда вы меня склоняете. Я никуда, я по справедливости. Вы, зачем вас куда-то склонять? Хорошо, давайте я вам такой вопрос задам. Ага. Вот смотрите, Соединенные Штаты. Соединенные Штаты. Да. Ага. У них соседи мексиканцы. Ага. Правильно? Ага. Вот. И например... В Мексике на границе с соединенными штатами uh -huh. соберутся российские войска. Uh -huh. Очень много, очень uh -huh. много, много, uh -huh. прям, прям все войска соберутся вот прям и вот будут глядеть в сторону штатов. Uh -huh. Как вы думаете, как они себя поведут? Кто? Кто? Американцы. А как они должны повести? Напасть на Мексику? Ну я вас, вас спрашиваю, как я, они себя поведут? Я думаю, что они будут я думаю, просто я буду стоять возле границ и дожидаться, пока вы пересекаете границу. Вы так думаете, так, да? Верь. Вы так думаете, верь. Да? Верь. Вы уверены, да? Уверен. Да? А, президент, президент Трамп не уверен, а вы уверены? А почему Трамп не уверен? Почему Трамп не уверен? Ну, когда был Трамп, он был не уверен, а как вы не, уверены. Как не уверен? А для чего он тогда строил заборы с Мексики? Не, ну это ж он строил забор. Но мы же идем, войска подошли, но границу не пересекли. Угу. Ну а, ск а, -а сколько хорошо, лет? давайте я вам тот же самый тот же самый ответ. Тот же самый ответ. Вот скажите. Я помню. 22 февраля. 23 февраля, 20 февраля, а если не ошибаюсь, даже 15 февраля, ну, как бы, это еще было раньше, как бы большое количество российских войск было на границе между Украиной и Россией. Большое количество. Тогда вопрос. Если войска собрались возле границ, особенно 23 февраля, Поняли, да? Почему тогда Нет. Украина, Украина, вот и все вопросы, то, то Украина, значит, коли...